У нас драматург номер два, а Шекспир драматург все равно номер один. Несмотря на то, что все диалоги были на английском языке, артистам без перевода удалось запечатать до середины поясной публики. Великолепно. Вообще полный восторг. И насмеялись практически до слез. Очень довольны. Это действительно необычно. Театр везде разный, любой стране свой. Мы сейчас увидели кусочек а, Англии. Наша страна тоже стала ближе для актера Глобуса. Джейми Ди, исполнительница ролей и питания, больше 20 лет мечтала увидеть Россию. С детства обожает русский балет. Ее грезу становится явью. Шекспировский театр по планам Чеховского фестиваля представит сон в летнюю ночь зрителям Скова, Санкт-Петербурга и Москвы. Алексей Иванов, Максим Прубников, Татьяна Бодрова, Андрей Пкач, Уральское бюро Первого канала, Екатеринбург. Развитие событий в ночных новостях сейчас продолжение фильма «Дом с линиями». Я желаю вам всего доброго. До свидания. Завтракать перед первой парой или ужинать после смены. У всех нас свои.